Костас Марсан, режиссер. Родился в селе Бердигестях Горного района. В 1998 году окончил исторический факультет ЯГУ по специальности политология. В 2005-м высшие курсы сценаристов и режиссеров мастерской Аллы Суриковой. Творческая карьера Костаса началась в качестве ведущего и режиссера передачи «Кинозавод». В его режиссерской копилке есть танцевальный спектакль «Черная лиса» для Национального театра танца Якутии, оперы «Юко и Анеке» для Государственного театра оперы и балета и даже мультимедийное анимационное шоу «Почему зима длиннее» для музея «Россия. Моя история». Фильмография Костаса Марсана начинается с детектива «Мой убийца», вошедшего в список претендентов на премию «Золотой глобус» в 2016 году как лучший иностранный фильм. В 2021 году вышел фолк-хоррор «Ичи», а в 2023 работал на киностудии имени Горького над мистическим триллером «Детектор». В настоящее время Костас Марсан преподает практический курс кинорежиссуры на гуманитарном факультете Высшей школы экономики в Москве. Добрый день. Здравствуйте. Есть ощущение ностальгии в этих стенах? Кстати, да. Вот что-то разблокировались какие-то воспоминания очень приятные. Потому что это же большой времени. очень этап жизни телевизионный, Да. когда был и ведущим, и редактором, и режиссером, и кем И только по не ту, был. и по другую сторону. Кстати. Это большой очень этап жизни был, работа на телевидении. А что было до? До был Константин историк. Да, я учился в историческом факультете, тогда еще назывался Якутский государственный университет. Да, потом кино как-то внезапно случилось. В виде сначала какой-то странной мечты. Был некий мир, где делалось кино, и мне казалось, что это совершенно что-то вот запредельное, недостижимое, другая вселенная. Случилось вот что интересно, ну как судьба, да? Кино пришло в Якутию. То есть возникло якутское кино. Да. И никуда идти не пришлось. Ну то есть Оно само нашло меня. Оно само нашло. Ну потому что был интерес, внутренний запрос какой-то был, наверное, да? Во многом этот интерес возник благодаря НВК, в том числе, да, потому что первые якутские фильмы снимали же здесь еще. То есть тот же культовый «Персер», знаменитый фильм ужасов, да, он же, в общем, нанес психологическую травму всем детям 90-х. Вот как раз вот отсюда, из этих стен. И тогда же, получается, вместе с кино в твою жизнь пришла самоидентификация как Костаса Марсана. Знаешь, я всегда говорю, что это вымышленный персонаж. Для такой чего? Игровой вселенной. А для чего? Ну как? Когда ты играла когда-нибудь в компьютерные игры? Вот нет, я как-то от этого абсолютно свободна. Так что можешь меня просветить. Ну вот, там всегда создаешь себе персонажа, да, наделяешь его определенными качествами. А потом вот пускаешь в игровую вселенную, и он ходит, что-то делает, скиллы какие-то наращивает, квесты решает. Марсан — это просто такое красивое буквосочетание или что-то другое? Какое значение в этом есть? Должна же это остаться какая-то тайна. Какие-то неожиданные вызовы абсолютно принимаешь? Ну, например, проведение квизов и составление для них вопросов. Ну, это же так. Ну, это одна из граней, интересно, которая требует же все равно энергии, требует интеллекта, требует времени вообще. Постановка оперы. Ну, это тоже часть профессии, в том числе режиссуры, да. Постановка танцевального спектакля, да? Ну, танец, да. Ну, тоже, опять же, театр, где-то рядом кино, где-то рядом режиссура. Это все равно совершенно разные отрасли. Потому что все-таки есть вот понятие просто режиссер, режиссура. А это прежде всего трансляция некоего взгляда на мир. Ну и плюс чуть-чуть магии.
ты ловко манипулируешь, ну, задача такая, да, вниманием зрителей, чтобы в конце возникла эмоция, вау-эффект, либо какая-то катарсис, да, но это всегда некие пассы монтажные, нарративные, сценарные, актерские, все что угодно, да, богатый достаточно арсенал приемов, и вот овладение ими, оно бесконечно, то есть это долгий достаточно процесс, пока ты идешь вот по пути, ну, профессии. Вот, и можно... Но на самом-то деле кинематограф, он же... Это очень молодая искусство недавно, в общем-то, родившееся. Да? Его называют еще «Восьмая муза». То есть 7 муз, и вот 8-я муза вдруг появилась. Ей всего 100 лет. В отличие от литературы, которая вот уже вот, там, много тысячелетий, да, и она от опыта просто вот пухнет и сама не знает, что теперь делать. Да? А в этом отношении кино — это совершенно юное искусство. Оно, у нее впереди еще очень много, и дорог, по которым можно в этом искусстве пойти, все открыты. А еще интересно то, что ты очень часто оставляешь такой открытый финал. После фильма должен остаться небольшой шлейф. Не просто вот, ну, я не люблю, когда есть такие фильмы, когда все разжевано, Да. конец вот все понятен, и как бы закрыли историю, вышли и тут же забыли, да? А открытые концы, они же вот как раз-таки делают зрителя сотворцом. На какой-то случайной встрече с оперативниками, да, а как раз это был вот фильм «Мой убийца», да, там тоже такой финал. И они мне сказали, что вот у него лично очень все плохо с их профессиональной точки зрения. У кого? У него? Ну, у главного героя. Главного героя? Да. Плохо? Почему? Потому что он оставил труп своего напарника, да, потом вот он не зафиксировал показания свидетеля, Так. ну, подозреваемой, да, она же во всем призналась, но так как это не зафиксировано, она сейчас может приехать в город и сказать: не знаю, я вообще ничего такого не говорил. Такой взгляд, такая оптика тоже важна и интересна. Ну, а в основном-то люди это не считывают. А есть же еще документальные проекты, которые тоже ты вел как режиссер. Какие из этих фильмов для тебя наиболее интересные? Не лучшие, конечно, и не любимые ни в коем случае, но наиболее интересные, которые на тебя повлияли, как на личность? Наверное, каждый все-таки как-то влияет. Да. Потому что ты очень многое узнаешь сам, то, что ты не знал. Вот. В таком случае, есть ли особенности, допустим, у мужского и женского кино, вот как ты думаешь? Или кинорежиссер — это такое просто Ну, знаете, человек? вот если продолжать опять аналогию с фокусами, да, а есть женское и мужской иллюзионизм? Восприятие, наверное, есть. А какое восприятие? Вот Восприятие фокусов. Нет, ну вот есть фокусницы, да, которые тебе показывают, что раз, и откуда-то Подожди, появилась... а фокусницы есть? Я вообще не видела. Есть, конечно, да. А вот в том-то и дело, а есть женщины-режиссеры? Есть, а что нету? Вот, Есть. Наживи себе врагов. Есть, конечно. А вот фокусницы почему-то вы не знаете. А на самом деле они есть. Кино же это все-таки воображение. А воображение — это то, что не существует. А то, что не существует, оно всегда находится по ту сторону нашего мира. А не повлияло ли на вот это твое восприятие интерес к триллерам, к хоррорам и к подобным вещам? Ну, скажем так, это один из способов, один из языков кино, который таким способом тоже транслирует, в принципе, те же идеи. А чем тебе нравятся триллеры, хорроры и фильмы ужасов? Настолько, что даже лекции читаешь, по-моему, да, по этому поводу?
Ну, если просят, да, я читаю лекции по истории хорроров. Ну, скажем так, это в современном кино хорроры превратились в один из самых незаштампованных, как ни странно, жанров. Потому что они открыты к экспериментам. В хоррорах, в триллерах главное вызвать эмоцию. А как ты вызвал? Какими способами? Ну, можно прям совсем примитивными, да? Это примитивные, да. Они есть. Home. Да. И пошла вот И туда, пошла и всё равно. все кричат, куда ты... На самом деле это тоже прием специальный. То есть Чтобы побесить, да? побесить. Ну, скажем так, в начале фокусник делает небольшие фокусы, да, как всегда, и зрители говорят: а, я знаю, как это делано. То есть он себя ставит немножко вот в такую ситуацию, что Мне всё ой, понятно. я профан, да, вы разгадали меня. А потом раз, и поворачивается так, что зрители просто падают со стульев. Мгм. А хотел бы снять прям настоящий такой хардовый хоррор? А что такое хардовый хоррор? Ну, прям хоррор-хоррор. Потому что Ичи, он немножко, мне кажется, вот его сложно отнести к, допустим, к хоррорам. Хотя в этом сильно прослеживается вот этот вот твой интерес к подобным темам, к мистификациям, к нагнетанию жути различной. Ну, по открытой, вот как бы, Да. в смысле открытый Но если мы ужас, про классику чтобы жанра мы... говорим, такой классический хоррор, хотел бы или нет? Мне это не интересно. То есть и показывать просто кровь, ну это не очень, да. Показывать просто там какую-то ужасную ситуацию, ну как-то... А вот когда в ситуации есть тайна, загадка, и потом какая-то двойная еще, да, двойное дно, вот над этим интересно работать, потому что обычно в таких ситуациях человеческий характер наиболее выпукло себя проявляет. Слушай, мне кажется, вот я сейчас как раз поняла, о чем ты говоришь, про то, что кино как искусство, у него еще все впереди. Вот именно про это. Потому что, когда мы говорим про чистые жанры, вот это жанр комедии, вот это жанр детектив, вот это жанр хоррор, допустим, и как будто бы все понятно, как будто бы это уже все записали. Но сегодня, по-моему, современное кино — это такое смешение, да, эклектика, вот эти эксперименты. Да. Потому что все движется теперь в сторону смешения. И теперь чистых жанров, как раньше, да, они практически уже и не остались. Более того, еще 10 лет тому назад, если бы кто-то сказал, что хорроры будут получать каннскую пальмовую ветвь золотую, все бы сказали: вы это самое, да, это же площадное базарное искусство для низкое искусство. Но нет, уже все настолько вот сейчас стало, ну то есть приемы утончились, да, стали изящнее, нагнетание атмосферы стало более интересным и изощренным. И теперь, вот в том числе и потому, что хорроры освобождены от, скажем так, шор-канона, они выдают вдруг такие приемы, которые никакому авторскому артхаусному кино не снились. А чем еще наполнена жизнь, кроме кино, кроме вот этого вот профессионального интереса? Потому что такое ощущение, как будто бы вот просто кино и есть моя жизнь. Нет, Я вообще много чем интересуюсь. читаю я, да, литературу, ну, не знаю, как, преподаю, вот. О, преподавание. Да, Это ну это, интересное направление. да, тоже такое направление. Ага, еще что я еще умею? Раньше я много читал, да, начинал вот все с запоем, буквально вот все, что попадалось, а потом я стал читать только то, что вот считалось очень модным, очень таким, как сказать, не для всех, да, не все поймут, элитарным. Потом я этот этап прошел, и теперь у меня этап перечитывания. То есть
я перечитываю Чехова и получаю Слушай, невероятное я тоже перечитываю Чехова сейчас. удовольствие, да. Потому что то, что в школе прочитал, это просто вот ни о чем. Да, конечно. То, что какие-то эпизодические рассказы, которые потом попадались, ну вот как бы в середине, в молодости, да, это тоже ты не все понимаешь. А «Даму с собачкой», мне кажется, поймут только после 45 лет. Всю Только глубину. пожившие люди. Чехов действительно, он же настолько глубок, что кажется, что очень простой сюжет, да? Простой язык. Да, простой совершенно язык. Но он потом, вот столько там смыслов спрятано, и самое интересное, они же потом только открываются тебе. То есть ты понимаешь, что люди, которые в свое время вот прочитали и все бросили, да, и больше никогда не вернулись, но они очень многое пропустили. И надо действительно перечитывать. Тут же «Во враге», «Скрипка Ротшильда», даже «Вишневый сад». Это... Перечитывать. Все-таки вот такое ощущение, как будто ты литературу ставишь на пьедестал из всех искусств, как будто бы это самое-самое такое важное для человека. Так ли это? На самом деле да, потому что все-таки литературе больше лет, чем кино. Оно дольше работало с воображением человека и научилось таким приемам, которым пока кино не научилось. Вот Тарковский говорил, кино было изобретено, ну то есть кино изобретено, но не открыто. Да. Но при этом есть люди, которые точно так же, вот как ты перечитываешь Чехова, пересматривают одни и те же фильмы. А у тебя есть такие фильмы, которые ты готов пересматривать многократно? Есть. Да, какие? Да. «Бегущий по лезвию» 82 года. Да, каждый раз. Ну, это больше, знаешь, такой... Профессиональный, да? Визуальный, как сказать, как тренажер визуальный. То есть ты на нем учишься вот кинегении, что называется. То, что нужно для режиссера. Да, ну, чтобы глаз был наметанный и понимал, что где вот изображение, действительно изображение, а не картинка. Эталон по визуалу. Да, да, да. Ну, для меня лично, Да-да. потому что как бы достаточно спорно. А так я еще пересматриваю иногда вот фильмы 50-х, да, 40-х, 60-х. И иногда там появляется трактовка совершенно меняется, абсолютно. По-другому начинаешь понимать. Восприятие. Восприятие. Ну, не сколько восприятия даже, но, например, вот фильм Хичкока есть «Завороженный». И при первом просмотре мне казалось, что это фильм вот про персонажа Грегори Пека, про человека, который совершил убийство, и у него случилась амнезия, он не помнит, совершил ли он это убийство. И психологиня, ну, то есть психотерапевт Ингмар Бергман, она вот распутывает это дело и вытаскивает из него эти страшные травмирующие воспоминания, да, в итоге. Вот. И сначала я как будто... Ну, и большинство зрителей, в принципе, да, если они только один раз посмотрели этот фильм, они считают этот фильм только так. Но при втором, нет, даже третьем пересмотре я вдруг задумался, а правильно ли перевели вообще вот на русский язык название «Завороженный»? Потому что в английском языке нет уже деления на роды, мужские и женские, да? The Bond. Может, это она? Завороженная. И на самом деле фильм должен был быть переведен как «Завороженная», потому что это она, вроде бы, да, психотерапевт, которая должна быть очень рациональным человеком, которая должна вот вытащить на свет эти странные психологические травмы, оказалась сама втянута вот в эту очень странную историю, сама оказалась завороженной вот персонажем Грегори Пека, и в конце концов, вот финал фильма, он всегда меня удивлял тем, что какой-то он очень странный. Так не бывает, да? А вот если с этой точки зрения посмотреть,
что на самом деле под гипнозом находится психотерапевт, она, и в конце мы попадаем в голову уже вот этой сошедшей с ума Ингмар Бергман и видим эту ситуацию уже глазами не совсем здоровой, скажем так, женщины, то все встает на места. Ну, поэтому Хичкок и Хичкок. И Хичкок, да, что его несколько раз надо пересматривать. А в российском кинематографе кто из режиссеров тебе кажется интересным? Вот такого, в таком смысле? Тарковский. Тарковский, о котором мы тоже сегодня уже говорили. Да. Вот фильм, например, «Жертвоприношение». Да. Потрясающий. На самом деле, если его снять, скажем так, попроще, это фильм ужасов. Да, ну такой прям мистический. Да, да, совершенно верно. А из якутских режиссеров кого бы ты выделил, кто тебе нравится? Кроме Костаса Марсана. Да, в принципе, как сказать, якутское кино же только становится. Совсем молодое. Да, оно молодое, оно начинается, и в принципе, вот когда изучаешь историю кино вот 20-х годов, 10-х годов 20 века, да, когда кино еще было немым, и сейчас же ценность обретают даже те фильмы, которые, казалось бы, были совершенно вот банальные, зрительские, да, того времени. И фильмы, которые прошли абсолютно незамеченными, что критикой, что зрителями. Да? И либо фильмы, которые когда-то произвели невероятную сенсацию, но сейчас совершенно забыты. И вот с такой исторической, если ретроспективы, там, оптики посмотреть, то сейчас все, что делается в якутском кино, это интересно. Потому что это тот фундамент, на котором потом вырастет такое большое дерево. Должно, во всяком случае, потому что, ну, а может и не вырасти. От чего это зависит? От зрителя. Да? Пока вот, знаете, чем уникальна ситуация в Якутии? Тем, что кино без запроса зрителя не возникает. Просто так вот пытаются сделать, например, в Татарстане, да, который намного богаче Якутии, там, Башкирии, да, тоже есть кино, но так как у них нет зрителя, который хочет смотреть на татарском или на башкирском языке своей истории фильма, ну, массового, широкого, а у нас зритель ходит, а у нас зритель растет вместе с нами, его требования растут. Соответственно, вот те фильмы, которые когда-то вот в нулевых, да, были на уровне там, ну вот просто на видеокамеру снято, да, с каким-то плохим звуком, не очень четким изображением, и даже тогда это все потреблялось, да, оно получалось, окупалось, зрители смотрели. Но сейчас такое кино уже невозможно, да, выпустить. Зритель поменялся, а это значит, ну, что здесь есть аудитория, которая требует, которая заставляет, которая возбуждает вот эту вот конкуренцию между создателями. Которая сравнивает. Сравнивает, да. И из-за этого вот есть здесь такой вот живой бульон, который вот кипит, варится, и это очень интересно. Поэтому кого-то выделить нет, это должно пройти время. Процессы должны вот эти вот как-то выстроиться. Да. И тогда станет понятно, что вот это потом способствовало тому, что возникло вот это. Пока этого не видно, потому что мы слишком близко находимся. Должно пройти. Внутри даже более того. Да, изнутри вообще внутри ничего не видно. находится. Вот, кстати, меня часто тоже журналисты там в Москве тоже спрашивают, да вот, а как вот возникло якутское кино, что там, объясните феномен этот. А как вот, находясь внутри, что-то там увидишь и объяснишь? Я говорю, нет, пока еще рано об этом говорить. Должно пройти 200 лет. История
Как? История все Тут во расставит мне, на да, свои- да, тут во мне говорит историк, который как бы не спешит с выводами, пока события горячи. Да, но тут же такой момент, это же надо фиксировать, потому Ну, что да. все, что не зафиксировано, того нет. Ну, тут-то Это вот с фиксирует. точки да. зрения истории как науки. Да, ну, фиксирует, почему же? Хотя есть, говорят, какие-то уже фильмы, которые потеряны, и ищут их. Уже в якутском кинематографе есть какие-то фильмы, которые когда-то кто-то смотрел, А теперь не могут найти. а теперь не могут найти, потому что вот цифровая копия исчезла. Ой-ой-ой. Ладно, какие планы? Или вы как мистический мистик не планируете и уж тем более не делитесь? Давайте я не буду делиться. Можно? Ой, давайте не будем же делиться. Тогда, может быть, есть какие-то пожелания. Пожелания тем, кто видит, пожелания самому себе в будущем. Знаете, есть вот такое понятие, когда говорят «все хорошо, все правильно». И даже если в моменте кажется, что нехорошо и неправильно, пройдет время, и вы увидите, и пазлы сложатся так, и вы поймете, что все было хорошо и все правильно. Это был Костас Марсан. Спасибо большое, Константин. Спасибо. Опять открытый финал, такое многоточие. О чем это он сказал? Да? Как нам теперь с этим жить? Ну, будем думать.